Какая у вас ситуация? Что говорят люди по тарифах? Вам слово. Посповедай. Благодарю, коллега. Ну что ж, Житомир также присоединился, как и остальные города Украины, к акции «Тарифное сопротивление». На данный момент за моей спиной идет сбор подписей против повышения тарифов, обращение к киевской власти. И рядом со мной находится, естественно, организатор этой самой акции. Добрый день. Скажите, пожалуйста, вот вы уже здесь стоите с самого утра. Сколько подписей удалось собрать за это время? И вообще, как люди реагируют на вот такую вот инициативу? Добрый день. На данный момент уже собрано около 600 подписей активно подходят люди, категории граждан абсолютно разные, и пенсионеры, и студенты, и мамы с детьми. Люди заинтересованы и обеспокоены этой проблемой, безусловно. Наше государство установило для людей кабальные непосильные тарифы, которые приведут людей к обнищанию. Кроме того, не только к обнищанию, а еще и к Деградации, извините, к вымиранию нации. Почему? Потому что у людей не будет хватать самого простого. Денег на, на пропитание. И поэтому мы присоединились к акции тарифное сопротивление. Э, наши волонтеры активно работают с населением. Собираем подписи э, для подпис, подписания манифеста для президента и премьер-министра, чтобы они наконец-то прониклись бед, бедами своего народа. Что еще можно добавить? Конечно, иногда очень расстраивают, мягко говоря, слова наших руководителей, которые цинично говорят, что если нет денег на газ, то пить и торфом. Они, наверное, не знают, сколько стоит переход с газового на твердотопливное отопление. Они, наверное, не знают, что не все люди могут получить кредиты. А те кредитные программы, которые они организованы, они просто не работают. Поэтому мы здесь и находимся, чтобы что-то поменять в этой стране. Если нас не услышат, значит мы будем э, работать другими мерами. Но без участия населения, без общего дела, без э, того, чтобы э, народ видел, знал и понимал суть проблемы, мы э, не сможем побороть существующие тарифы, которые несправедливо рассчитаны и абсолютно экономически необоснованные благодарю вас. Ну, мы все-таки будем надеяться, что киевляне, киевская власть обратят внимание на проблемы простых украинцев, которым действительно просто-таки нечем вскоре, а уже даже и на данный момент платить коммунальные услуги, и все-таки каким-то образом взглянуться на простых украинцев. Но пока что мне остается лишь передать слово в студию. Студия, вам слово. Что там у нас дальше по плану? Продолжайте. Да, спасибо.